На данный момент вы видите корпус от Big White стоимостью $130 или же в украинской гривне 5500 гривен. И я столкнулся с таким вот нюансом, которым бы хотел поделиться. У меня на данный момент установлен сзади один 140 вентилятор, сверху сзади вентилятор это от Big White стандартный, сверху установлено 2 Noctua 140 и непосредственно спереди так же само установлено 2 вентилятора от Deepcool, тоже 140, то есть 2 на вдув, задний на выдув 140 и сверху 2 на выдув. Далее установлена башня воздушная, в ней тоже 2 вентилятора, по-моему, 140 от Deepcool. И уже не будем углубляться, здесь видеокарты тоже с 3 вертушками, но они сейчас дело не играют. В чем проблема? Во время того, как система не сильно нагружена, возникает некоторый стук. И я долго не мог понять, в чем дело. Дотрагиваешься до корпуса, он проходит. Своеобразная ситуация. Снимаешь стекло, стука почему-то нет. Боковое стекло снимаешь. Соответственно, во время того, как система не нагружена, точно не видеокарта, потому что вертушки не крутятся. Связано, наверное, с остальными вертушками, либо же какими-то воздушными потоками. Эмпирическим путем было выяснено, что сверху на данном корпусе находится пыльник. Вот такой вот пыльник от Big White. Он располагается вот таким образом. То есть мы берем, кладем его так сверху. Он на магнитиках. Удобно положили. И он тут вот лежит себе и защищает наш компьютер от пыли. Эмпирическим путем было выяснено, если снять этот пыльник, то шум пропадает. Такое подстукивание иногда на небольшой нагрузке. В итоге, в чем проблема данного корпуса, а точнее пыльника? Вероятно, это связано не только с этим корпусом, а и с другими корпусами с таким пыльником. Вот есть пыльник, он расположен сверху системного блока. Ничего не шумит, вентиляторы 240-ки выдувают через него. Но он иногда начинает стучать. Почему он начинает стучать? Потому что вот эта вот сетка, она может ходить. И она висит на данный момент, ну в данном случае здесь тумба под ней. И эта сетка может ходить, она висит в воздухе, но если ее делать вот так, она бьет о тумбу. Она бьет о тумбу. Висит в воздухе, но бьет. Даже видно вот на видео. Соответственно, вентиляторы выдувают вверх воздух. Над этими вентиляторами находится столешница. Вероятно, каким-то образом возникают какие-то воздушные потоки, которые заставляют сетку, вентиляторы заставляют выгнуться сюда, но воздушные потоки, возможно, начинают в какие-то места сетки давить обратно. И в итоге сетка начинает играть на определенных оборотах при определенных условиях. И во время этого играния она делает стук. Вот такая вот штучка интересная, если кому-то будет полезно. Думаю, что это все решается установкой магнита где-то по центру еще. Есть магнитные ленты клеящиеся. Сюда отрезается кусок магнитной ленты, клеится магнит. В итоге по центру у нас будет подъем сетки. И она не должна в теории перестать играть. Вот такие вот нюансы есть с сетками пылезащитными. По крайней мере на данном корпусе у Big White. Если ваша сетка прилегает полностью к системному блоку, то есть вплотную, то вероятно такой проблемы не будет. Данная сетка, ввиду своей особенности рамки вот этого 1 мм или 1,5 мм, возвышается над корпусом и может играть в этом диапазоне и подстукивать о корпус, давая вот такие вибрации.